Нет, не может быть. Из-за такой малости. Нет. На комке было отливающее зеленью, золотом и чернью пятно. Бабочка, очень красивая. Мертвая. Из-за такой малости. Из-за бабочки. Закричал Эккельс. Она упала на пол. Изящное маленькое создание, способное нарушить равновесие. Повалились маленькие костяшки домино. Большие костяшки. Огромные костяшки, соединенные цепью неисчислимых лет, составляющих время. Мысли Эккельса смешались. Не может быть, чтобы она что-то изменила. Мертвая бабочка и такие последствия. Невозможно. Его лицо похолодело, непослушными губами он вымолвил. Кто? Кто вчера победил на выборах? И грянул гром. Рэй Брэдбери.